О существовании такой акции мы узнали в интернете. Почитали, нам понравилось. Принесли в школу, объявили, дети поддержали и пошло и поехало. Стали писать письма. И сегодня у нас большая радость, потому что мы получили эти письма, получили сладости. И у нас есть возможность общаться с детками. И даже если есть какие-то непонимания где-то, я думаю, именно дети расставят все точки над «и». Мене звати Марія, я зі Львова. Львов це казкове місто. Я дуже худлюсь за тебе. Хотіла б тобі побажати, щоб що вік з тобою. В Нас буде ми. Ми будемо братами і сестрами. Я хочу далі з нею приблизити спілкуватися. Вона ну, мені залишила свою адрес, напишу їй і познайомлюсь з ним. Мы детям Львова написали песню. Эта акция называется Пряничная Пошта. И мы получили ответ. Пряники и письма, рисунки от детей 48-й школы города Львова. Ну, видите, как дети с таким удовольствием их читают, кушают прянички. Байер создали взрослые, а дети здесь ни при чем. Как вы относитесь к бумажным письмам? Очень классно. А почему? Это не то, что сейчас там в интернетах пишут, это можно пообщаться, как общаться, а так далее. Не... Вкусно. Да? да? Я так и не ем. Да?